Внимание! Берите ручки и бумажки и записывайте, что нужно делать при сухом и надоедливом кашле. Возьмите стакан молока, вскипятите его, дайте остыть до 50 градусов. Добавьте в него столовую ложку сливочного масла, туда же добавьте столовую ложку меда. Плюс добавьте туда хорошо взбитый яичный желток. Также необходимо добавить щепотку пищевой соды, то есть где-то буквально 2-3 грамма на кончике чайной ложки. Пить это средство необходимо маленькими глотками. И, кстати говоря, этот напиток очень хорошо снижает кашель, интенсивность кашля перед сном. Это средство помогает не только от бронхита, но и от ларингита и трахеита. Противопоказание только одно – это непереносимость одного из компонентов. Разочарованные обычными методами, присоединяйтесь к нам в Telegram, чтобы вместе разгадать тайны ваших недугов. Ссылка в шапке профиля.